В рядах стояли безмолвной толпой, когда хоронили мы друга. Лишь поп полковой бормотал, и порой ревела осенняя вьюга. Кругом кивера над могилой святой недвижные в тумане сверкали. Уланская шапка да меч боевой на гробе дощатом лежали. И билось сердце в груди не одно, и в землю все очи смотрели, как будто бы все, что уж ей отдано, они у ней вырвать хотели. Напрасные слезы из глаз не текли, тоска наши души сжимала, и горсть роковая прощальной земли, упавшую на гроб, застучала. Прощай, наш товарищ, недолго ты жил, певец с голубыми очами, лишь крест деревянный себе заслужил, да вечную память между нами.